быть собой. Отак от. Отак от. Просто сів красиво, умний взгляд зробив і все. І ти обаятельний, понимаешь? Нічого тобі не надо делать. Вот ничего. А если ты еще красиво ляжешь, там лапкой потянуть или помурчать, то все, ты понимаешь? Ты растапливаешь сердца. Это касается всех котов, кстати. Все. Для красоты и вот этих покорения сердец вам ничего не надо. У вас все от рождения. Понимаешь? А люди стараются. А людям надо изобретать. И вот это вот все на себя напяливать, якось там стричься. Ви без стрижки прекрасны. Ну, я зарос, понимаешь, мені надо якось что-то поправлять ситуацию. А ты и так красивый. Понимаешь?